Привет, друзья! Операторы российских FPV-дронов показали кадры атаки дрона на украинский БТР-4 «Буцефал». Видео снято в районе населенного пункта Липцы, Харьковской области, Украины. БТР-4 «Буцефал» принят на вооружение Украины в 2008 году и оснащен 23-мм или 30-мм пушкой, в зависимости от модификации, а также гранатометом или ПТРК. В данной версии БТР-4 усилен решетчатой защитой типа «Царь-Мангал». Судя по видео, БТР был брошен. В результате атаки российского дрона украинский БТР-4 был уничтожен. Друзья, спасибо за просмотр. Приглашаем вас стать частью нашего сообщества и получить новые знания.